Сейчас попробую такую пушку взять, небольшую. Ну как небольшую? Хорошую. Сейчас чуть-чуть он утонет хорошенько. Ну не зарывай, включи привод передний. Включи полный, что-то на жопе. Все подзалили, походу, чуть-чуть. Не, ну Сашка не залил. Вода попала. Ну вон дорога. Я там утону, ты чё? Я утону, ты еле выехал. Ну я тяжелее. На. Все равно не поедет. Он не поедет. Ну. Да он не поедет. Там мелко. Не поедет он. Что он тёлка, он не поедет. Давай, Александр. Езжай, что ты ссышь? Тут не глубоко почти. А? Проедешь, мне кажется. Ну туда бери полевее, чтобы сразу там наверняка уж. Не-не-не-не-не. Подальше, подальше сюда. Куда? Я там утону, наверное. Кто помнит это место? Тут я на квадрике был. Ну как вот, вот здесь примерно вот так вот. Ну это вот так, ну нормально. Водичка. Давай, давай. Опа, Александр несется. Ой, волной меня сейчас накроет. Пониженной повеселее идет, да? Ну да. Сейчас на повышенной пройдет. Сейчас на повышенной проедет. Вот такой, ребят, я чистый. Сегодня это просто. Вот. Нам сегодня очень все нравится. Что это, змея, что ли? Нет, какая-то сороконожка. Я думаю, это змея, это какая-то сороконожка. Надо выйти из воды, а то укусит что-нибудь. И того. Я думал, змея ползет, это какая-то сороконожка. Давай! Газу! Газу! Эх, ему только видео наше смотреть. Пошел на своем. Была бы резина, как нефиг. Нормально. Ты тут нарыл уже, блядь. Не нарыл, он нормально по колее пошел. Да, Александр? Чего? Я говорю, он такой, колея нарыл, я говорю, по колее нормально пошел бы, правда? А, замечательно. А ты как думал? Поехал на покатушке, должен испытывать все. Пошел на своем, что ты? У меня резины нет, толку. Только разговаривай. Я смотрю. Со скоростью сними. Выталкивай, все равно там воды. Вот теперь пробуй. И то навряд ли. О, признаки жизни подают. Ему нельзя воду хватать по-любому. А что ты газуешь? Хоть бы помог ему чуть. Выключи. Нет. Не, нормально. Там все нормально. Вот такие у нас лужицы после дождя.
Вот это вот. Вправо, вправо. Сейчас квадрик попробуй. Нормально. Вот так мы проезжаем все наши преграды. Ноги, ноги. Ох, Александр! Пошел. Жилинские проходимцы. Ох. Попёрлась моя душа. А что ты газуешь, думаешь, он поедет, да? Поехали. Что-то захрустело. Газуй поменьше. Ты куда? Направо? Куда поехать? Сюда? Едь-то левее.
Да, давай. Давай, а тут, Александр. И все, что ли? Печальный конец называется. Ну все, Александр. Сейчас. Минутка молчания, ребят, и погнали. Свечу хватает, вода, и все, она заливает. Пошел, Александр. Сейчас зайдет. Вот так, ребята, надо ездить. Все, Бобик умер. Я О, блин. Да куда там, блядь, свечку, глянь, залило. Что ты ее? Вытаскивай, пусть покурит. Я придумал, как мне ехать.